Добрый день, друзья! Сегодня с нами вновь в погоне. Продолжая прислушиваться к вашим пожеланиям и идеям, мы пробуем реализовать их по мере возможности. Начнем сегодняшний выпуск Калифорнии. Темекула – курортный город с почти 115 тысячами человек населения на юго-западе округа Риверсайд, чуть менее чем на половине пути из Сан-Диего в Лос-Анджелес. Именно здесь, вблизи пересечения Клинтон-Кит и Митчелл-Роуд, около 17:30 6 апреля 2021 года помощники шерифа округа Риверсайд остановили черную Toyota Tacoma, двигающуюся с нарушением установленного лимита. Проверив водителя по базе, полицейские выяснили, что 35-летний Майкл Калиприт подозревается в убийстве 40-летнего Майкла Льюиса в округе Кёрн. Но поделиться находкой с нарушителем они не успевают. Такому с водителем и тремя пассажирами в салоне покидает место остановки, начиная погоню. Через расположенную рядом развязку пикап попадает на 215-е федеральное шоссе, по которому направляется на север. Преодолев порядка полусотни километров по интерстейту, в Риверсайде Toyota уходит на 60-е шоссе штата, начиная двигаться на запад в сторону округов Лос-Анджелеса и Сан-Бернардино. Погоню, как и следует ожидать, включается калифорнийский дорожный патруль, приходящий на помощь коллегам из офиса шерифа. Yeah. No, he wasn't. And there it is again. Yeah, so it looks like he's trying to wave on the officers, maybe even waving to us up here in the chopper saying, I'm not giving up, let's keep this going. He's kind of waving, encouraging the officers that he's going to just keep it going. That's the impression I got out of that. And now he's in the slow lane, slowing down here quite a bit. Let's see what happens. Past the... They do. Let me come out and you see them right there in trail. You know, the problem with this pursuit is they really can't go into a tracking mode. I mean, they can do it if they wanted to, but being that the driver's armed, and look at that move all the way over, all the way across. So they're likely not going to pull off this chase and leave it to the airship. They're going to stay on this for the duration. Проехав находящиеся уже в округе Сан-Бернардино, Онтарио и Чино, пикап покидает шоссе, начиная опасно маневрировать по городским улицам. В какой-то момент он останавливается, и салон покидают двое пассажиров. Оставшись в автомобиле с подругой по имени Рокси Рич, Рид направляется в Помону, находящуюся уже в округе Лос-Анджелес. That's true. There was a guy right there in the alleyway standing next to his car. So, yeah, you're right. He can go down an alleyway and have no out, and then he's trapped. So that's a good point. He may or may not know this area very well, and looks like maybe he wandered in here. It's hard to say. Wrong side of the road. Ugh, look at that. Oh, man, that gray car, that truck's turning. Oh, and he caused that accident right there. That truck saw the guy coming, tried to get out of the way, and the other car swerved into that truck. So fortunately, they were going slow enough. Into an alleyway. So we've seen this driver go multiple alleyways and into a parking lot here. Let's see if he has an out. He does. He's going to go out onto the major there. He's got a car coming through there. That might be another officer. Let's see. Yes, it was. Northbound town. That was the AutoZone parking lot he went through. Here he goes, wrong direction, wrong side of the road. Car diving out of the way. Through the tracks, and he's going to go northbound in the southbound lanes. He's going to stay in those lanes. No reason to do that. He's going to stay that way. Oh, this is terrible. Right by those cars that are stopped there. Oh, man, people trying to get out of the way. He's just ramming his way through. He didn't hit any of those cars. It didn't look like it. But really close calls there as he uses the shoulder on the wrong direction of the road. Here he comes. Oh, right behind that white car. So many close calls here. You got to feel bad for these people. They don't know what's going on. All of a sudden, here comes a wrong way driver at him. So terrifying as we watch this guy just stay on the wrong side of the road for no apparent reason. He has open lanes there, right by those other cars there under those trees. Wow.
Just no reason for this. This is so reckless. There he goes, setting up. He's going to go. Nope. Yep, he is. He's going to go fly past the street. Hard on the brakes. Might be coming to an end here. Let's see. No, he's going to try to U-turn. Southbound. It looked like he may have stopped there for a second, but now he's back southbound on Gary. You see the units in trail. Quite a few of them remaining in his pursuit. Wrong side of the road. High speed there. We have an hour and 20 minutes, hour and 20. Здесь, продолжая двигаться по улицам на высокой скорости и активно маневрировать, пикап провоцирует столкновение развозного грузовика с седаном, неоднократно уезжает на встречную полосу, а также объезжает светофор по тротуару. В какой-то момент на перекрестке Норсгари Авеню и Санта-Фе-стрит Рид замедляется возле двух прохожих с телефонами, после чего он в целом снижает скорость, начиная собирать позади себя пилотон из крузеров различных правоохранительных агентств. Некоторое время спустя становится понятна возможная причина снижения скорости. Из салона пикапа начинают вылетать некие предметы. That was a town in Adobe, eastbound Holt, and approaching Adobe Lane right now. You see the driver as we come in a little tighter. You can see the items in his hand. He looks like he wants to throw out some more items. Right turn into a, let's see what this is, a shopping center. He's going to go through parked cars there, and he's going to go into right up to the 99-cent store. People coming out not knowing what's going on. He hit that truck. He clipped that truck in the back. He's going to continue out towards the west here. This is Paloma, I believe. Did tap that vehicle that was parked there, splitting the cars, the police units there, and he's going to go back eastbound. More items being tossed out. There's a person on the sidewalk running away. Another person in a parking lot having to jump out of the way. Holt in San Antonio, another shopping center here. He's driving right through over the speed bumps at a high rate of speed. He's going to go right turn around that truck. You got people on foot in this parking lot. Very dangerous situation. Here he goes, hitting the gas there. Car coming in. He's going to go through through parked cars there and through the stalls back towards the direction he's coming. Look at that person there having to go around away from the truck. He's going to go through. There's a bunch of cars trying to get in here to do their shopping. People trying to do their shopping. He's going to go into a gas station here. He's going to go through the pumps even. People on foot running around. It's such a dangerous situation. This driver not afraid to do stuff like this. Oh, he's going to go right against that truck, and he hits the truck. That might be it. That truck was trying to make a right-hand turn, that semi-truck trying to make a turn. He's backed up. He's trying to go forward. We'll see. That might be it. It looks like there's heavy damage to the truck. That big rig trying to back up and get out of the way. It's a very dangerous situation for that truck driver. He's going to try to pull forward. He's got damage to his front end there, and that big rig.
какой-то момент беглец во второй раз направляет пикап на парковку магазина 99 Cents Only. Сделав несколько кругов по ней, Рид убеждается в том, что не играет в змейку на Nokia, и надежды, что два десятка крузеров позади него замкнутся в себя и исчезнут, нет. Пикап покидает парковку через территорию АЗС Grand Guess, выезжая на North San Antonio Avenue, где на перекрестке с Холт ему встречается более убедительное препятствие. Несмотря на зеленый свет, путь ему преграждает автопоезд. Не успев маневрировать, Рид врезается в многотонный тягач Volvo и останавливается. Окруженный не одним десятком сотрудников полиции, Рид и Рич сдаются. Немного понаблюдав за нерожденным летать, сотрудники полиции арестовывают мужчину, затем направляя его в госпиталь. В наручниках оказывается и пассажирка пикапа. После она будет опрошена и отпущена без предъявления обвинений. У Майкла Рида, обладающего обширной криминальной биографией, включающей в себя аресты за изнасилование, ограбление, незаконное хранение оружия и нетрезвое вождение, дела обстоят значительно хуже. 14 апреля мужчине был предъявлен целый ряд обвинений по следам показанной погони. Среди них угон автомобиля, того самого пикапа, который разбил Рид. Однако прокуратура не предъявила ему обвинения в убийстве, вместо этого отправив дело обратно в офис шерифа округа Керн для дальнейшего расследования. 35-летний Рид остается под стражей без возможности внесения залога за нарушение требований условно-досрочного освобождения. Судебное заседание на этот счет было назначено на 15 апреля. Дата суда по обвинениям в угоне, безрассудном вождении и сокрытии от полиции и сопротивлении аресту еще не назначено. Проявившим активную гражданскую позицию водителем оказался выходец из Египта Ахмед Шабаан. Журналистами дальнобойщик поделился своими переживаниями. Преграждая дорогу несущему опасность пикапу, он рассчитывал на то, что беглец остановится, не допустив ДТП. И теперь далеко не новый тягач, скорее всего, придется списать. При этом столкновение со стороны водителя большегруза было преднамеренным. А значит, есть риск, что страховая компания откажет мужчине в возмещении ущерба. Грузовик остается его единственным средством к существованию. Но Шабаан не жалеет о совершенном поступке и повторил бы его снова в случае необходимости. Как бы там ни закончилась история со страховкой, друзья дальнобойщика создали страницу на портале GoFundMe, чтобы помочь ему с ремонтом грузовика. К настоящему времени удалось собрать почти 85 тысяч долларов. When did you realize that something was going on and you spotted the vehicle and you had to take action? It was a few blocks before I was talking to one of my friends and I saw him passing and I was just telling my friend that there's a guy being chased by like 40-50 cops. And he's like, yeah, that guy's wanted for murder. And then they just crossed, you know, in front of me, the intersection, just, you know, very swiftly. And then a few blocks later, here he comes again, just this time he was coming from behind me. And I kept watching from my right rearview mirror and looking at the whole thing. He's going in circles and going crazy and driving extremely radical. So I kind of, you know, waited until he came to the same street where the intersection is. I picked my truck a little bit forward and I saw him just to determine which way he was going to turn, and he turned my way. So I decided to block the whole intersection. So, you know, semi-trucks take a second to react. They don't just go like cars. Yeah. And big rig. By the time my truck reacted towards the intersection, I heard him gunning his car, trying to get around me. So I gunned my truck too, and then I hit him.
Отправляемся в штат Джорджия, расположенный к северу от его столицы Атланты, город Каминг. Число жителей города насчитывает примерно 1/40 от 4-миллионного населения округа Форсайт, административным центром которого он является около 6500 человек. Поэтому департамент полиции Каминга имеет всего 27 сотрудников, 18 из которых под присягой. В случае необходимости порядок на улицах им помогает обеспечивать сотрудники в разы более крупного офиса шерифа округа Форсайт, уже знакомого вам по выпуску номер 26, вышедшему на канале в конце августа 2020-го. 12 апреля 2021 года в диспетчерскую службу офиса шерифа поступает звонок от неравнодушного гражданина. Он сообщает о Dodge Charger черного цвета с номерными знаками штата Аризона, водитель которого выбросил подозрительную сумку возле автостоянки. Вызов сразу же получает особый статус «быть начеку» из-за подозрений, что находившиеся в автомобиле могли быть причастны к произошедшей незадолго до этого в городе серии краж. Вскоре сотрудники агентства обнаружили седан на Atlanta Road. При этом его водитель пользовался мобильным телефоном без устройства hands-free, что само по себе является правонарушением и основанием для остановки автомобиля. Dodge занимает место на парковке торгового центра Merchant Square, когда крузер останавливается позади него. DJ, pull up, block him. So, we got that car stopped. It is an Arizona tag, occupied four times. It's taken off. Stay at 35-34. Radio, we're signal 12 with it, just based on the 39. I believe it's going to be an interim auto crew, 4 or 5 black males. We're going north on Highway 9 towards 20. Один из помощников шерифа просит всех четверых вышедших из салона вернуться в автомобиль и оставаться там. Подозреваемый выполняет требования, однако практически сразу водитель запускает двигатель чарджера и предпринимает попытку скрыться. Завязывается непродолжительная погоня, в ходе которой подозрительный автомобиль, опасно выезжая на разделительную полосу, на большой скорости движется на север по Атланта Хайвей и вскоре поворачивает направо на Баффордем Роуд, где его настигает один из крузеров. Good pin. Погони заканчиваются удачным выполнением пит-маневра, в результате которого Charger разворачивается и останавливается. Пассажиры выполняют требование опустить тонированные стекла, своими действиями показывая, что не собираются оказывать какое-либо сопротивление. Однако окно водительской двери остается поднятым, и второй сотрудник офиса шерифа применяет телескопическую дубинку в попытке разбить его. Усиленная тонировочной пленкой стекло не поддается, и водитель предпринимает еще одну отчаянную попытку скрыться, терпящую неудачу в первые секунды. Одного за другим находившихся в салоне выводят наружу. По словам задержанных, не по погоде одетых в толстовке, все четверо прибыли в Джорджию из Чикаго на отдых. Однако водитель, 26-летнику Шоу Хокинс, предъявил поддельное удостоверение личности, а в ходе обыска его автомобиля были обнаружены 2 9-миллиметровых пистолета Glock 17 с магазинами увеличенной емкости, несколько лыжных масок и марихуана, что привнесло в отпуск Джорджии новые краски. Помимо 5 нарушений правил дорожного движения, к Шоуну Хокинсу были предъявлены обвинения в хранении марихуаны массой менее 30 грамм, использовании поддельного удостоверения личности и попытки скрыться от полиции. Двоим пассажирам, 24-летнему Контролу Хокинсу и 20-летнему Джавону Шерону,
команду, предстоит ответить за незаконное хранение оружия. При этом младший из троих также оказался связан с частью найденной марихуаны и не был пристегнут. Помимо дорожного штрафа, ему предъявлено обвинение в хранении марихуаны массой менее 30 граммов. Позже было установлено, что водитель и один из пассажиров имеют обширную криминальную историю, в том числе несколько судимостей за тяжкие преступления, совершенные в штате Иллинойс. Третий пассажир был отпущен без предъявления обвинений, а арестованные заключены под стражу в окружную тюрьму с возможностью выхода под залог в размере примерно 18, 11 и 24 тысяч долларов соответственно. По состоянию на момент подготовки этого выпуска, сайт офиса шерифа показывает, что за решеткой в округе Форсайт остается лишь Шерат, а значит, оба Хокинса могли выйти под залог или быть переведены в другое учреждение. Стоит отметить, что по законам штата Джорджия хранение и употребление каннабиоидов разрешено только по медицинским показаниям и исключительно в виде конопляного масла с ограниченным содержанием наркотического вещества. Хранение марихуаны массой не более 30 граммов является правонарушением, наказанием за которое служит штраф, размер которого различается в разных округах штата, или общественные работы. Превышение порога в 30 граммов переводит хранение марихуаны в категорию уголовных преступлений. За его совершение предусмотрено тюремное заключение сроком от 1 года до 10 лет. Далее у нас по курсу Миккенепи, Флорида. Население расположенного в округе Аночуэ городка, согласно наиболее актуальным данным, составляет чуть более 600 человек. Примечателен он тем, что при передаче Флориды Испании Соединенным Штатам в 1821 году недавно построенная деревушка Миккенепи стала первым отдельным населенным пунктом США на новых землях. Примерно в 10 часов 12 минут утра 1 апреля 2021 года помощник шерифа округа Аночуэ Шон МакГиган, контролирующий безопасность движения в районе 75-го интерстейта и 234-го шоссе округа, замечает Chevrolet Suburban 2007 модельного года. What the... Проигнорировав вступление на съезде с магистрали, нарушитель за рулем внедорожника оказывается на встречной полосе дороги местного значения. Немного удивленный, увиденный МакГиган активирует световые и звуковые спецсигналы крузера, сигнализируя водителю требования остановки. Сигналам оказывается уделено едва ли больше внимания, чем вступление. Проехав через парковку Тайт-бара, расположенного по адресу 170-35 County Road 254, нарушитель пытается скрыться. С дороги местного значения, где в окно отправляется бутылка пива, он поворачивает на 441-е шоссе штата. Coming back up on me.
traffic light road somewhat wet. Начав движение в южном направлении, на котором как раз ведутся ремонтные работы, водитель «Шевроле» разгоняет автомобиль почти до 170 км в час, при этом показывая в окно неприличные жесты преследующим его полицейским. После нескольких попыток остановить внедорожник, помощнику шерифа удается провести пит-маневр, в результате которого автомобиль 33-летнего Мэтью Мартина Ричардсона выносит на разделительную полосу. Несмотря на последовавшее за ним умышленное столкновение с крузером, нарушителю удается развернуться и начать движение в обратную сторону. После объезда подготовленных на магистрали шипов и очередного контакта с крузером, Ричардсон поворачивает на бульвар Чулока, устремляясь по нему в сторону исторического центра Миккенопи. К этому моменту, помимо помощников шерифа Брайана Джонсона и Джаспера Стивенсона, к погоне присоединяются сотрудники дорожного патруля Флориды. Проехав по бульвару, беглец возвращается обратно на 441-е шоссе, по которому проезжает еще 3,5 километра на юг. Полумили после границы с округом Мэрион, возглавивший погоню помощник шерифа Стивенсон совершает очередной успешный пит-маневр, а попытавшегося вновь начать движение нарушителя блокируют крузеры обоих участвовавших в преследовании агентств. Ричардсон был арестован без дальнейшего сопротивления. Как стало известно, ранее утром 1 апреля мужчине удалось скрыться как раз от сотрудников офиса шерифа округа Мэрион и дорожного патруля штата. При этом Ричардсон находился на испытательном сроке в округе Сайтрус, где ранее был признан виновным в нетрезвом вождении и попытке сокрытия от полиции. В этот раз в округе Алачуи ему были предъявлены более серьезные обвинения – попытки сокрытия от полиции, нападение на сотрудника полиции при отягчающих обстоятельствах, вождение с приостановленным или отозванным водительским удостоверением и опасное вождение. Сумма залога, необходимая Ричардсону для того, чтобы ожидать суд под домашним арестом, а не в окружной тюрьме, составила $245 000. При этом в округе Сайтрус мужчину также намерены подвергнуть суду за нарушение условий испытательного срока. Ну и напоследок у нас история, олицетворяющая поговорку «Горбатого могила исправит». Направляемся очередной раз в приграничные районы Нью-Мексико, в последнее время довольно часто появляющиеся на прополис. В 2016 году избиратели штата проголосовали за внесение поправок в местное законодательство, дающее судьям право не только аргументированно отказывать возможности выхода под залог тем подсудимым, кто могут представлять общественную опасность, неправомерно повлиять на ход судебного процесса или скрыться от правосудия, но и наоборот, выпускать из тюрьмы без внесения обеспечения тех, кто не несет подобных рисков, либо совершил не самое серьезное
уголовное преступление, не имеет возможности найти средств для уплаты залога. Округ Дона-Ана, 28 августа 2020. Около 8 утра сотрудники местного офиса шерифа обнаружили пикап с прицепом, двигающийся на север по 28-му шоссе штата. Согласно имеющейся информации, оба транспортных средства были угнаны у законного владельца. В момент, когда сотрудники агентства включаются в погоню, за рулем краденого автомобиля находится 28-летний Луис Франко. Ровно за 2 недели до этих событий он был выпущен из тюрьмы после попытки сокрытия от полиции за рулем другого угнанного автомобиля. В этот раз погоню возглавляет сержант полиции штата Нью-Мексико Джордж Бернал. Пытающийся скрыться от погони водитель значительно превышает скорость и опасно маневрирует, а следом уводит правоохранительный на грунтовую дорогу и поля. Показанные события происходят вблизи границы с соседним Техасом, в этом месте разделяющие одноименные города Энтони. При этом находящийся на стороне штата одинокой звезды муниципалитет получил свой статус почти на 60 лет раньше своего северного соседа. Именно на техасской стороне погоня возвращается на асфальтированные дороги, где Бернал увеличивает частоту попыток остановить лихача, вынуждающего законопослушных водителей на всякий случай съезжать с проезжей части.
Практически без активной поддержки со стороны коллег, сержант полиции штата старается максимально осложнить опасное поведение Франка. Когда после очередного контакта между автомобилями пикап сдает назад и врезается в крузер, прослуживший в полиции штата 19 лет Бернал открывает огонь из служебного пистолета, не причиняя ранений нарушителя, но и не убеждая его остановиться. Противостояние заканчивается лишь когда крузер полицейского сталкивает угнанные автомобили, практически уничтоженный прицеп кювет, опрокидывая их. Арестованный непосредственно возле федеральной тюрьмы Латуна Луис Франко был доставлен в Мексику, где вновь пристал перед судом на предварительном слушании по предъявленным ему обвинениям в попытке сокрытия от полиции при отягчающих обстоятельствах. И в очередной раз доводы обвинения о необходимости содержания предполагаемого гонщика под стражей были отвергнуты, а 4 сентября Франко был выпущен из тюрьмы на время судебного разбирательства. Расследование по факту применения сержантом служебного оружия на территории соседнего штата передается техасским рейнджерам. При этом судебная система Нью-Мексико позволяет Франко оставаться на свободе еще несколько месяцев, вопреки нарастающему кому обвинений, связанных с угонами автомобилей и мотоцикла, к исчезновению которого в 2018-м также мог быть причастен мужчина. Развязка этой истории наступает 10 декабря 2020-го. В час 47 ночи сотрудники полиции техасского города Эль-Пасо реагируют на вызов об ограблении в 85-м квартале Аламида-стрит, где при помощи монтировки был скрыт разменный аппарат. Скрывающегося подозреваемого за рулем золотистой Honda Accord преследует сначала городская полиция, а затем Департамент общественной безопасности Техаса. Опасно маневрируя, седан разгоняется до 200 км в час, устремляясь по шоссе на север в сторону границы с Нью-Мексико. Здесь на смену неудачно примененным шипам приходит другая тактика. Один из офицеров стреляет по колесам Аккорда, в итоге повреждая одно из них. Погоня прекращается в черте Энтони, в этот раз уже более молодого северного города, где на Теппер-Роуд Франко повреждает автомобиль при проезде дефекта дорожного покрытия. Седан покидает проезжую часть и врезается в край придорожной канавы. Водитель скрывается с места ДТП, оставляя в салоне получившую вывих плеча, а также травмы лица, спины и грудной клетки пассажирку. К настоящему моменту известно лишь ее имя – Лея Эрнандес, а также факт, что женщина доставлена в местный госпиталь, откуда некоторое время спустя она была выписана. Бежавшего водителя Хонды помогает найти вертолет Департамента общественной безопасности Техаса, продолжавший сопровождать наземное преследование. Экипаж наблюдает за попытками Франка скрыться под мобильным домом в первом квартале Майерс Роуд, где его вскоре и обнаруживают. Попытка прикинуться спящим оказывается неэффективна. Вместо будильника полицейский применяет тейзер. Следом извлекая беглеца из укрытия и заковывая его в наручники. Франко были предъявлены два обвинения в сопротивлении аресту, опасное вождение, сокрытие личности, попытки сокрытия от полиции при отягчающих обстоятельствах, а также бегство от правосудия. В этот раз на предварительном заседании становится известно, что подозреваемый в целой серии угонов остается под стражей на время судебного разбирательства. Правда, применена к нему эта мера была лишь после того, как в результате действий Франко наступили одни из наиболее нежелательных последствий. Друзья, как и обычно, окончание четвертой истории подводит черту под сегодняшним выпуском, оставляя за вами право сделать свои выводы об увиденном и при желании поделиться ими в комментариях. Ну а мы также по традиции уже выбираем тему и содержание следующего ролика, который появится на ваших экранах через неделю, в прежний день и время, воскресенье, 10 утра по Москве. Спасибо за то, что остаетесь с нами, приводите на канал друзей и делитесь своими идеями и пожеланиями, которые по мере возможности также становятся частью будущего Прополис. Помимо комментариев, которые мы модерируем самостоятельно, не оставляя эту роль алгоритмом YouTube, вы всегда можете выйти на связь с командой проекта и пообщаться с единомышленниками в группе ВКонтакте, профиле Инстаграм или недавно запущенном Телеграм-канале. Отдельная благодарность нашим подписчикам на Patreon, продолжающим поддерживать Прополис на этой платформе. Впереди еще много интересного, ну а на сегодня все, всем удачи!